Всем добрый день. Сейчас я расскажу про свою точку. Я снимал видео там давным-давно, то ли тем летом, где у меня пробег был 160 там с чем-то. Сейчас у меня 192. Вот. Ну и стаканчики все так же брякают. Супротек я не заливал, потому что это хуйня. Это полная хуйня. Это, это не то. Лучше, блядь, заливать масло нормальное. Ну или даже можно просто масло какое-нибудь заливать, но чаще его менять, гораздо чаще. Сейчас покажу, как это все брякает. Сейчас масло залито G-Energy 5W30 вроде, или 5W40, я не помню. Вязкость. Стаканчики брякали сильнее. Ну, из-за вязкости тоже много чего зависит. Они брякают, потому что еще не вошли, тепловой зазор еще. Когда будет машина прогреется, тогда этот звук исчезнет. Сейчас она прогреется, я на ней проеду, и я потом вам сниму, что она уже машина горячая, что в принципе можно ездить. Я ездил на ней и в Казахстан ездил, туда 1000 километров, назад 2000 наматывал. То есть на этом моторе мотор не ремонтировался, то есть это его родной пробег. Вот. Такая вот история. Ну все, я сейчас тогда доеду, сделаю техосмотр и покажу вам, как работает машина на прогрев. Сейчас закроем. Вот. Машина не проблемная. Ну, что по ней делал, я могу в принципе рассказать, что, по двигателю я вообще ничего не делал. Вообще. Регулирую клапана, когда меняю масло. Не как там в 10 тысяч, то есть масло менять там, а клапана, тоже через 10 тысяч в основном регулируют. Но дело в том, что не понять, через сколько нужно там масло менять, да. Я вот, допустим, сейчас машину на прогрев поставил и пошел там чай пить. А мне там позвонили по работе, запиздели, я там пизжу по телефону, могу час пропиздеть, допустим, да. Так, пример, допустим. Но такого, конечно, не бывает. Ну и машина работает. Понятно, что на холостых износа практически нет никакого. Но масло-то, оно нагревается, оно, можно сказать, работает. А то, что работает, оно изнашивается. Всегда у всего есть износ. Вот. Поэтому я масло меняю через 5-6 тысяч. То есть, да, я не жалею деньги на масло. Поэтому заливаю, конечно, недорогое там масло. Вот, G-Energy взял за 1700. Заливал до этого Манол. Манол, сейчас скажу, блять. Экстрим вроде называется. Манол. Мобил заливал. И каждый раз я меняю масло, потому что, допустим, вот Мобил заливал, он слишком быстро почернел. Вот прям слишком. 2000 отъездил, все черное. Все, я его через 5000 поменял. Потом я залил вот Манол. Он не чернел. Стаканчики брякали
конечно, пожестче. Он, тем более, когда заводишь, давление масла через секунды 3 только, а здесь так сразу хлоп, и сразу оно загорается и тухнет. В общем, сейчас она до 90 прогреется. В принципе, с таким звуком можно ездить, это ничего страшного, это тепловой зазор. То есть, понятно, что голове уже пиздец. Ну как пиздец, можно там, я попробую своими методами немного ее поджать, то есть седла, если получится. Ну только я не знаю, когда это буду делать. Я, конечно, это постараюсь вам показать, снять. Может быть, когда буду клапана регулировать, масло в следующий раз менять. Масло седла, а потом клапана отрегулирую. Ну, чтобы заодно все было. Вот такая вот хуйня. Холодно, пиздец. Как работает двигатель на горячую. Там температура что-то 80. Чуть-чуть шумноватый, но есть, конечно, вот когда двигатель после капиталки полностью с головой, ну полностью нормальный двигатель, то он тише работает, чем этот. Сейчас температуру покажу. Температура вот почти. Это я доехал, блядь, полгорода проехал. Кстати, была такая хуйня. Так, по-быстрому расскажу. Есть помпа, турбо, какая-то хуйня, турбо, там, короче, 2 крыльчатки. Вот у кого суровые зимы, не берите эту хуйню нахуй. Потому что вот она у меня стояла. Машина, да, я не спорю, не греется. Летом меньше греется. Но зимой, блядь, это пиздец. Ну, тяжко ее нагреть. Это раз. Холодно. Это два, блядь. Она вот примерно греется долго. Поставил обычную помпу. Там лузаровская какая-то. Ну, обычно с одной крыльчаткой. Да, машина греется чаще. Вентилятор включается гораздо чаще. Но зимой он практически не включается, в основном летом только. А так, зимой температура 90, 100, до вентилятора не доходит. Что не срабатывает. Вот такая вот хуйня. Тут на днях приобрету какой-нибудь... у меня цифровик наебнулся, поэтому вот так снимаю. А так возьму сейчас на цифровик починить, и вообще нормально будет. Пока, бля, в отпуске буду что-нибудь, какой-нибудь хуйней заниматься, типа вот такого вот, блядь, снимания. Ну, в общем, ладно.